Игорёш, Да, все, вопрос. господин Гюнтер, я бы хотела услышать, поскольку я охотник, скажем так, в поколении только своих дедов и отцов, я занимаюсь экспертизой собак. И мне бы хотелось услышать особенности экспертизы бретонского спаниола. В частности, меня интересуют и окрасы в том числе. На то, что вы вчера обратили внимание, проточено на голове у собаки, когда не бывает проточены, насколько это серьезно или несерьезно, потому что стандарт действующий, он не описывает каких-то вот таких мелких, скажем так, деталей, но тем не менее, я так поняла из вашей экспертизы, что это было наказуемо. Отсутствие проточного. Нет, это вообще об особенностях экспертизы, я хочу спросить. Экспертиза в Риге или экспертиза? Да, экспертиза Риги. Морфология. Это эксперт по морфологии. Bon, la question est sur le jugement dans l'urine et il voudrait savoir les détails de ce jugement en ce qui concerne le jugement de la couleur de la robe de l'épagneul breton. La part de la ligne, est-ce qu'on donne beaucoup d'importance à l'absence de la ligne dans la tête Ce qu'on appelle la liste. La liste, oui, justement. Alors, le standard dit que dans toutes les couleurs de robe, la liste en tête est souhaitable. Стандарт говорит о том, что во всех окрасах наличие проточных желательно. L'expérience montre que lorsque cette liste a disparu, la couleur, qu'elle soit noire ou orange, envahit la majeure partie du corps. Было замечено, что как только вот эта вот проточенка исчезает, то однотонный окрас, черный там или вот, он начинает захватывать все тело собаки. Et je dirais même que l'absence de liste en tête change l'expression bretonne. Я даже хотел бы сказать, что исчезновение вот этой линии меняет бретонское вот это вот выражение. Donc je pense que c'est quelque chose qui est important parce que c'est en liaison avec la présence de peu de blanc dans la race, dans la robe. Я думаю, что это важно, поскольку это связано с тем, что становится все меньше белого в окрасе. Ну, а еще какие-то особенности экспертизы, например, окрас глаз, вот были собаки со светлым quelques détails du jugement, ce qui concerne par exemple les yeux et tout ça. Bon. Alors, on va revenir un petit peu à la question qui m'a été posée tout à l'heure en ce qui concerne la distance de quête en mètres et tout. Да, Лешка, я хочу даже сослаться на тот, вспомнить о том вопросе, который мне задали, что касается ширины пояса. C'est un peu la même chose, on ne peut pas mesurer, il y a des caractères généraux que je peux indiquer, mais après c'est vraiment un jugement individuel. C'est par exemple l'œil, la couleur de l'œil par rapport à l'ensemble de la tête, par rapport à la couleur de la tête. Il est évident que la même couleur d'œil sur un épagnol avec beaucoup de blanc et qui est blanc-orange, et puis la même couleur d'œil avec une tête d'épagnol breton qui est toute noire, ça ne va pas faire la même chose. Il n'y aura pas la même apparence et dans un cas, ça peut être un défaut. Я хотел сказать, что как по сравнению с вот этим вот ответом моим, то есть это вообще судейство, это очень будет индивидуальный процесс и требуется собаку видеть в целом. То есть нельзя, например, вот если говорить о глазах, то если вы видите цвет глаз, допустим, цвет глаз у черно-белого бретона и цвет глаз у бретона рыже-белого, он будет как бы отличаться, и, соответственно, эти нюансы нужно видеть. И, допустим, то, что может быть допустимо и является нормальным для, что касается цвета глаз для бретона с рыже-белым окрасом, то это будет ненормально даже для бретона в черно-белом окрасе. Поэтому нужно, в принципе, смотреть на собаку в целом, как бы, и без какого-либо вот такого, подхода, внимания к деталям, но при этом не безакцентирования, то есть надо как-то целиком смотреть. Господин Гюнтер, вот эту фотографию имел с его сайта, ввиду, что это идеальная голова. Сейчас, Yes.
Voilà, yes, yes, exactly. Прекрасный вопрос. Да, да. Хотелось бы узнать, вот насколько популярны Лепанель Бретоны во Франции непосредственно, да, то есть по отношению к другим легавым и сколько вообще по отношению к легавым других пород собак. Ну, то есть насколько популярны легавы во Франции, насколько популярны бретоны в сравнении с остальными породами. Donc c'est легавых. vraiment général, la popularité, quelle est la popularité des races de chiens d'arrêt en général en France et en comparaison avec des différentes races, quelle place occupe la race de l'Épagnol breton? Alors, en France, l'Épagnol breton, et par le nombre de naissances enregistrées au LOF, c'est la deuxième race derrière le setter anglais. По записям в племенную книгу, по регистрациям в книгу, родословную книгу, вот например, бретон занимает второе место после английского сеттера. Malgré la crise économique, nous avons encore eu en 2015 4750 naissances. Ah bon, attends, il faut avoir quelque chose, c'est toujours difficile français. 4750 4750 naissances. То есть мы имеем 750 регистраций в год. Например, бретона во Франции. Setter anglais, je ne sais pas, mais moins de 6000, mais ça en baisse aussi. Это из-за кризиса, потому что падение из-за кризиса. Я задал вопрос, а что сколько? Сеттеров, говорит, 6, ну то 6 тысяч порядка. La troisième race, après l'Épagnol breton, ça descend à 2000-2200. А вторая порода, вы, ребят, вы слушаете? Не, все. Я могу и сам послушать. Вот. Следующая порода, которая по рейтингу, по численности, по регистрации рождений, занимает третье место, порядка 2000 регистраций. Отстает от бретона. И la race, quelle est cette race? C'est soit le braque de Weimar. Это или Вермарайнер. But it's not very. Ça n'est pas une race de chien de chasse trop en Но France. это... C'est une race de show. Это порода для шоу, это не для... Я просто задал еще вопрос по поводу легавых, сколько по отношению к другим породам. Понять. En comparaison, donc les chiens d'arrêt, en comparaison avec d'autres chiens, comment tu fais On n'est pas dans les, on est dans les 15 premiers, mais maintenant il y a énormément de races de chiens d'agrément qui sont très à la mode et donc qui montent beaucoup. Мы входим в первые 15, но первые 15 пород, но сейчас очень много декоративных собак, которые входят в моду. Beaucoup de golden retriever, Очень много золотистых ретриверов. Et Australian Shepherd, les bergers australiens. Австралийские овчарки, например. По цвету можно распространенность цвета? Bon, la popularité des Почему-то couleurs И черных. Quelles sont les couleurs les plus répandues en France? Alors, En général. en général, la couleur la plus répandue, c'est la couleur d'origine. Alors, je vais faire un petit peu d'histoire. Самый распространенный цвет – это цвет, который в основании породы находился. Я немножко историю вообще. Au tout début de la création du club, il y avait un petit peu plus de blanc et marron que de blanc et orange. В самом начале основания клуба было больше каштаново-белых собак, чем рыже-белых. Malheureusement, dans la mesure où le marron est une couleur récessive en génétique, Из-за того, что, к сожалению, каштаново-белый цвет, он находится рецессивным, и за него отвечают рецессивные гены. La couleur blanc et marron a diminué fortement. Каштаново-белый цвет очень сильно снизилось количество собак с этим окрасом. Et maintenant, elle représente moins de 1% des naissances d'Épagnol breton. И она примерно порядка 1% собак рождается с таким окрасом. À l'origine, dans le standard et jusqu'en 1956, il n'y avait que deux couleurs autorisées, le blanc orange et le blanc et marron. Pardon, je n'ai pas entendu. Dans le standard et jusqu'en 1956, il n'y avait que deux couleurs de robe, le blanc orange et le blanc et marron.
До 1956 года в стандарте было только два цвета: бело-каштановый и, соответственно, бело-красный. Ой, бело-рыжий, бело-рыжий. En 1956, le nouveau président, M. Gaston Pouchin, dont on a déjà В parlé, 1956 году новый президент Гастон Пуша, о котором мы уже говорили, упоминали которого, a proposé un nouveau standard dans lequel le blanc et noir étaient acceptés. предложил новый стандарт, в котором черно-белый цвет был допущен. C'est d'ailleurs la raison pour laquelle il y a eu à ce moment-là une séparation avec les Américains, car les Américains ont refusé que le noir soit dans la robe. И поэтому в этом существует разница между стандартом, в этом тоже стандартом американским и стандартом, ну, как бы, признаваемым в Европе, потому что американцы отказались от черно-белого цвета. Alors, est-ce que le noir et blanc existait avant 1956? La réponse est oui, absolument. И вопрос, существовал ли черно-белый окрас, да, как бы ответ да, абсолютно. Mais il faut savoir que le noir et blanc, comme le blanc et marron d'ailleurs, ne peuvent pas s'exprimer chez les chiens blancs et orange parce qu'ils ont un gène qui empêche l'apparition du noir ou du marron. Черно-белый цвет не может быть получен от собак рыже-белых, потому что там есть ген, который мешает появлению проявлению этого окраса в потомках. C'est la raison pour laquelle, avant 1956, quand on mariait un blanc et orange avec la truffe noire et un blanc et marron, il arrivait qu'on obtienne des chiots blancs et noirs. Это получалось таким образом, когда рыже-белых собак вязали с черным очком, вязали с собаками бело-каштаны, получались щенки, иногда получались черно-белые. J'ai même retrouvé dans des déclarations de naissance de 1922 des chiens qui étaient issus de blanc-orange et blanc-marron et qui étaient déclarés noir et blanc alors que ça n'existait pas dans le standard. Я даже находил в записи 1922 года, что от рыже-белых и рыже-белых и бело-каштановых собак рождались собаки черно-белых, хотя как бы это было не стандарт, но тем не менее собаки регистрировали. Alors, maintenant que le noir et blanc est accepté, et il y a eu une autre couleur qui existait déjà, c'est ce qu'on appelle les tricolores, c'est-à-dire des taches fauves au-dessus des yeux, sur les joues, sur les pattes, sur le flanc. Et sous la queue, à la naissance de la queue. Et cette couleur est... Depuis 15 ans, cette couleur est très très à la mode. Je vous l'ai expliqué tout à l'heure, une femelle noire et blanc tricolore à 2 mois est vendue jusqu'à 1000 €, c'est-à-dire 70 000 roubles. Черно-белая сука вот с этим трехцветная, да, была продана за 1000 €. Oui. Была продана двухмесячная за 1000 €. Est-ce qu'ils sont meilleurs? Non. Она лучше? Нет. Il y a une chose qui est sûre, ils sont plus chers. Одна вещь, которую можно знать точно, она дороже. Скажем, твой цвет сейчас редкий получается? 1%. Секундочку, там 2 человека. 1%. Редко, не редко. Oui. По поводу окраса, спроси, пожалуйста, есть такой окрас, он с некоторого времени давно запрещен у Паньолей. Это соболиный, обугленность, она по-другому у них называется. Ce qui concerne couleur, on dit que cette couleur est interdite chez vous, c'est en couleur, disons, charbonnée. Ah! Встречается ли он, ну как, так как он запрещен, встречается ли он до сих пор? И причина, почему его вот так вот зарубили? Est-ce que vous pouvez voir le chien avec cette couleur et pourquoi on a interdit cette couleur? Alors, les chiens de cette couleur, on en a publié sur le site internet du club pour montrer justement ce qu'il ne fallait pas. Была публикация на сайте для того, чтобы чего не надо делать.
Parce que cette couleur, ça signifie qu'il y a un gène qui est étranger à la race. Et que Потому что этот кулер, ой, в смысле, этот цвет говорит о том, что есть присутствие чужеродного гена, который не свойственен данной породе. И в фильме это есть, в французском фильме это есть. C'est dans le film. Oui, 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 Да, oui. да, да. Voilà, c'est effectivement dans le Да, film. это действительно в этом фильме. Bientôt, vous pourrez voir tout ça en russe. Hein. Скоро увидите на русском. Коротенький вопрос. Насколько активно используют при натаске собак кинологический стол, кетчеры, апортировочное ружье? Активный стол, что Это для натаски легавых. Для поставки легавой собаки. А, Ну, он, наверное, знает. Да или нет, это короткий вопрос. я просто хочу понять, перевести. Est-ce qu'on utilise très souvent dans le dressage des chiens différents trucs pour les machins pour emporter Des apportables. Des apportables, puis donc pour corriger l'arrêt, donc truc Électrique. Les colliers électriques. Ну, Non. ну, электрический ошейник тоже спрашивают? Нет. Ну, по колесу Спросите, да, тут тоже интересно. Для différentes, то есть, во-первых, перечислим. Кетчер для живой и мертвой птицы. Да. Ah, des cages d'envol. on dit. Какая же довольна, j'ai pas bien compris en russe. Кетчер, апортировочное Oui. ружье. Le clic est flou. Oui, oui, Да. Cache d'envol, et puis donc. Alors, je dois dire qu'en France, et je ne sais pas si en Russie ça existe, mais pour le chien d'arrêt, il y a beaucoup de personnes dont c'est le métier, on les appelle des dresseurs professionnels. Да, я не знаю, есть ли это в России, но во Франции есть целая, скажем, профессия, которая называется профессиональный натащик. Et pour préparer les chiens, surtout en concours de fil trial, on donne ces chiens à des dresseurs professionnels. И для подготовки собак к состязаниям этих своих собак дают профессиональным натащикам. Qui leur apprennent le respect du gibier, la sagesse à l'envol. Которых приучают к неподвижности, к взлету птицы. Et il y a très peu d'amateurs qui dressent vraiment sérieusement leurs chiens. C'est d'ailleurs pas forcément une bonne chose. И очень мало, кстати, любителей, которые занимаются натаской собак самостоятельно. Я хочу сказать, что это не значит, что это хорошо, это не очень хорошо. Alors qu'en Suède, j'ai vu l'été dernier, il n'y a pas de dresseurs professionnels, donc ce sont les chasseurs qui dressent leurs chiens. А после летом я, например, видел, что в Швеции там не было любителей, в смысле, там не было профессиональных натащиков, только любители занимались натаской собак. Et ils sont très bien dressés parce que justement en Suède, un chien qui n'a pas bien été dressé n'a pas le droit de chasser. En particulier, on lui fait traverser un parc où il y a des moutons, et s'il essaye de courir après les moutons, il n'a pas le droit de chasser. Они все были хорошо очень дрессированы, натасканы, потому что в Швеции серьезные законы в отношении допуска собак к охоте, потому что если собака не будет должным образом адрессирована, она не допускается к охоте. Например, если там собака идет и там будет, идет по полю, и там будет, в смысле, рядом с хозяинами будет стадо пасущихся овец, и собака начнет гнать их, то собака будет, то есть охотник будет наказан за такое поведение собаки. Sinon, pour l'arrêt et la sagesse en envol, on utilise beaucoup des cages d'envol, comme disait monsieur, avec du pigeon. Для выработки avec des pigeons domestiques. Неподвижности к взлету птиц используют много этих катапульт с использованием голубя, для того, чтобы собаку остановить. Est-ce qu'il y a d'autres trucs, un portable, tout ça? La portable, oui, il y en a qui utilisent, Да, mais и c'est... все эти апортировочные тоже. Généralement, pour les chasseurs, les pagnols bretons, pas tous, mais en général, ils rapportent naturellement, donc on n'a pas besoin de ça. Но, как правило, то есть попадача в бетон врожденная. Ceci étant, quand il s'agit des concours, il faut les dresser à ce qu'on appelle le rapport forcé. И когда состязаний, иногда готовят собаку через силовое, так сказать, принуждение к подаче. Parce que même si les épagnols bretons ont un rapport naturel, ils rapportent naturellement parce que ça leur fait plaisir. Et il arrive parfois qu'un jour, ils n'aient pas envie. Et si c'est un jour de concours où on peut gagner et qu'on rate à cause de ça, c'est quand même très ennuyeux.
когда собака подает врожденную подачу, то есть она подает, что удовольствие для нее это подать, но если но иногда она может не захотеть подать. Если дадим состязание, это не очень хорошо. Спасибо. И еще один вопрос. Давайте, давайте. Помните вы чемпионат Европы среди легавых собак 2010 года? Est-ce que vous vous souvenez du championnat d'Europe du chien d'arrêt de 2010? Да, который проходил в Италии. C'était en Italie. Нет. Ну, тогда другой. Это просто интересно. No comment about Italy. Никаких комментариев в отношении Италии. Поэтому и вопрос. Потому что был чемпионат Европы среди легавых, и организаторы сделали таким образом, что отсуживались все легавые, то есть там спинони, браки, сеттеры, понтеры, и был чемпион Европы. И бретоны паньолы тоже, и среди них был тоже чемпион Европы. Да, причем там, да, но это признаю, это чемпионат Европы. И интересно было то, что чемпионат Европы среди вот основной группы легавых, там всего 4 страны было представлено. А среди бретон и паньолов, по-моему, 7. Ah, c'était en Pologne. Il dit qu'en Italie. В Польше было или... Нет, в Италии. Вопрос вот это к тому, что вот когда про поиск, у нас в России судят бретонов по правилам, которые написаны больше 100 лет назад для легавых собак, для пойнтеров и сеттеров. А здесь, да, ну вот я к этому уже говорил. А здесь отдельно они чемпион Европы стал отдельно по бретону. Вопрос можно по поводу... Сначала вот Максим, да, скажи. Значит, у нас в породе рождаются как собаки без хвоста, как собаки с коротким хвостом и с нормальным хвостом. Вот как во Франции относятся, вот, пускают в разведение собак, которые рождаются абсолютно без хвоста, и собак, которые с коротким хвостом. Et puis donc les chiens avec une queue longue. Est-ce qu'on accepte les chiens avec la queue longue? Alors, là j'ai fait une enquête sur tous les pays qui appartiennent à la ICEB. Я провел исследование, анкетирование все страны, которые являются членами internationalного клуба. Parmi ces pays, il y a des pays dans lesquels il est interdit de couper la queue. И среди этих стран есть страны, в странах, которые запрещено купирование хвостов. La Belgique, la Norvège, la Suède, la Suisse. Швейцария, non, pas Польша. Et donc, dans les pays où c'est interdit, le standard accepte que le chien ait une queue, parce que le standard d'une race, il est en dessous des lois du pays. Ну, вот эти стандарты требуется наличие хвоста, потому что стандарт породы, он ниже по своему, как сказать, значению, чем законы страны. Alors, dans ces pays où la coupe de la queue est interdite, les étrangers qui veulent acheter des chiens français, soit ils les réservent avant la naissance, et en disant il ne faut pas couper la queue. И собаки, если из этих стран покупают собак, из Франции, например, они просят резервировать собак, которые с хвостом. Soit ils choisissent un chiot qui est né avec une queue courte ou sans queue. Или они ищут собаку, которая рождена с коротким хвостом или с хвостом. C'est assez facile d'obtenir des chiens à courte queue parce que le gène de la courte queue, il est dominant par rapport à la queue longue. Очень просто получить собаку без хвоста, потому что гены, которые контролируют бесхвостость, он доминантный. Mais on ne peut jamais obtenir de portée avec uniquement des queues courtes. Il y a toujours un mélange, il y a des queues longues et des queues courtes dans la portée. Никогда нельзя получить два помета, в котором был бы только бесхвостые собаки, то всегда есть смесь там или Et maintenant il existe, je ne sais pas dans les autres pays, mais en France il y a un test un test ADN qui permet de prouver que le chien est courte queue naturelle et qu'il a pas été coupé. Сейчас есть во Франции такая услуга, которая
посредством тестирования доказать, что тест АДН, так называемый, который позволяет доказать, что собака имеет нехоз отсутствует по врожденным, то есть по естественным причинам. Donc c'est par exemple, oui, il suffit de... Voilà. Таким образом можете предоставить данный тест для страны, которая импортирует собаку без хвоста. Si dans le gène queue, il y a un gène queue courte, le chien est forcément queue courte, il ne peut pas être queue longue. Да, то есть, соответственно, если говорить о том, что согласно генетической карте, собака может рождена быть только без хвоста, поэтому, соответственно... Mais enfin bon, je dis souvent en plaisantant que dans une cerise, ce qui est important, c'est le fruit, c'est pas la queue. Je dis, ce qui est important dans une cerise, vous savez ce que c'est une cerise? C'est la cerise, c'est pas la queue. Все, что он говорит, шутит, говорит, все, что важно в отверстии, что важно в отверстии, это не хвост. Может, я следующий вопрос. Господин президент, вот вы говорили, что вы помогаете питомникам и заводчикам, которые соблюдают правила, ваши правила в разведении. Не могли бы вы перечислить названия этих питомников? И какую помощь оказывают? Продвигают Vous avez dit que Во Франции. Как en France, donc les élevages qui font leur élevage en respectant tous les consignes du club de Pagnol breton, donc ils pourraient vous nommer ces élevages qui respectent les lois du club de Pagnol. Alors, je n'ai jamais dit qu'on avait des éleveurs sélectionnés. Nous, sur le site internet, on publie la liste des portées qui correspondent aux critères qu'on a indiqués, c'est-à-dire les deux chiens sont на leur сайте disposition. есть пометы, которые, вывешены пометы, которые были произведены с соответствующими рекомендациями. Dans la portée, au minimum, si on ajoute les points du père et les points de la mère, ça doit faire au moins 4. Si c'est en dessous de 4, on ne publie pas. Если мы складываем рейтинги, номер рейтинга папы и мамы, если минимум должно быть 4, иначе мы не публикуем эти пометы на своем сайте. Таким образом они помогают. Alors, je vais expliquer pourquoi on ne recommande pas des éleveurs. Parce que... Я объясню, почему именно заводчик не рекомендует, а именно только пометы, которые соответствуют данным критериям. Un vrai éleveur, il est obligé de faire des expériences et des essais. Il va essayer... Настоящий заводчик должен все-таки экспериментировать. Il faut répéter, elle n'a pas entendu. А я говорю, нужно повторить, вы не слышали. Почему мы не рекомендуем заводчику? Мы не рекомендуем, потому что сам заводчик, он все-таки заводчик, он должен экспериментировать, делать эксперименты, а не тупо следовать инструкциям. Si on dit par exemple qu'un éleveur qui recommande le club, tous ses géniteurs doivent être cotés au moins 2 points. То есть, если мы рекомендуем какого-то заводчика, соответственно, все его пометы, которые он производит, должны иметь соответствовать тем условиям, которые я сказал. Ça interdirait à ce moment-là un éleveur sérieux qui a envie d'essayer un mâle mais qui n'est pas encore coté, de voir ce que ça donne. Но это запретит таким образом того, чтобы заводчик поставил эксперимент, использовал кобеля, который ему интересен, но который не соответствует формальным критериям. C'est pour ça qu'on recommande. On sélectionne des naissances, mais on ne sélectionne pas des éleveurs. Поэтому производятся, как сказать, мы рекомендуем пометы, которые произведены в соответствии с рекомендациями клуба, они рекомендуются заводчики. Но это ведет к высокому разнообразию собак внутри пород, внутри страны. А не корректно просто по отношению к породе, а не по отношению Давайте потом к людям. Вопрос такой еще у меня один. Значит, если мы у себя в стране попытаемся утвердить ТАНы. Начальничком? Нет, это однозначно.
Сможем ли мы рассчитывать на... Поступление денег. По-моему, Нет, сможем ли мы рассчитывать на консультативную помощь и в судейском составе? Там, si nous déciderons dans notre club d'élaborer des recommandations de réduction, est-ce que nous puissions attendre l'aide de votre part dans l'élaboration de ces critères? Oui, bien sûr, en fonction de vos règlements propres à vous, on peut trouver quelque chose. Mais ce que je pense, c'est qu'il ne faut pas sélectionner des élèves, il faut sélectionner des наисsances. Конечно, это согласно ваших каких-то правил, которые вы внутри имели, но в чем я убежден, что не надо производить отбор заводчиков, ну, в смысле, рекомендовать заводчиков, нужно рекомендовать помет. Nous n'avons pas, nous en France, d'éleveurs qui ne produisent que des naissances sélectionnées. Il y a toujours des moments où ils disent tiens, je vais essayer ce jeune mâle pour voir ce que ça donne. У нас нет во Франции питомника, который строго следует рекомендациям. У нас они время от времени экспериментируют и хотят повязать, допустим, с этим вот поделенком. У меня вопросик. Подскажите, пожалуйста, помогает ли и насколько помогает кинологическая организация Франции, ну, клубу Бретон? Est-ce que le canin central donne aide vous dans votre travail du club de bagnole breton français, votre canine centrale? La canine centrale, c'est elle qui tient de toute façon les pédigrés, c'est pas le club. Ну, организация кинологическая занимается в основном этими родословными, она не занимается деятельностью, связанной с развитием породы, деятельностью, которой занимается клуб. Elle ne nous aide pas vraiment, elle nous contrôle. Она нам не помогает, она нас контролирует. Вопрос, да, у меня как раз вопрос в тему данного разговора. Первое, в каких странах нужно искать сейчас рабочие крови у бретонов? И второй вопрос тут же в тему, вообще возможно ли приобрести за рубежом собаку, которая бы, ну, не выдающуюся, но отличную собаку, ну, соответствующую, например, уровню там чемпиона. Имеется в виду взрослую собаку? Вообще как можно приобрести? Щенка или взрослую? Ну, щенка, взрослую. Ну, хороший да, что посоветует? Да, каким образом там, в России можно вести хороший пол крови именно рабочий? Je veux savoir donc dans quel pays il faut chercher les chiens avec très bonne qualité de travail, quel pays vous recommandez, et puis donc est-ce que c'est possible et comment on peut procéder? Il faut procéder pour obtenir un chien de haute qualité, de haut niveau. Alors, dans les pays où les chiens sont de haute qualité en travail, il y a l'Espagne. Собаки, которые имеют высокие рабочие качества, Испания. Les Espagnols élèvent beaucoup et le club est très pour produire des chiens de chasse. Donc ils ont des chiens de chasse dont la qualité est très importante. Ensuite il y a, la France aussi. Il y a également, il y avait la Pologne autant de quand Molinari élevait. C'est une très petite production la Pologne. Le problème avec l'Italie, c'est que les Italiens, enfin c'est mon opinion, les Italiens ne sont pas des éleveurs. Et les Italiens, ce sont des gens qui ont des chiens pour gagner. Et c'est complètement différent. Проблема с итальянцами заключается в том, что это не заводчики, это его личное мнение, это люди, которые хотят выиграть. Et les Italiens nous achètent très souvent des chiens champions français à des prix, c'est entre 30 000 ou 40 000 euros. У нас часто очень у нас покупают собак, итальянцы, чемпионов за 30-40 тысяч евро.
C'est pour gagner. Et il y a 2 ans, puisque le championnat AICEB était en Italie, j'ai demandé, j'ai dit au président Pasqualetti, mais je ne comprends pas, avec tous les champions français que vous achetez, vous n'êtes pas capable de produire des champions italiens. Et c'est lui qui m'a répondu, mais les Italiens, ils n'aiment pas élever, ils veulent gagner. Gagner, ça veut dire en championnat ou gagner l'argent? Non, gagner les championnats, gagner des titres, des CACIT. Он говорит, что я на заседании национального клуба я спросил у итальянского президента, говорю, слушайте, говорю, с таким количеством собак, которые вы у нас приобретаете в чемпионов, которые, конечно, вы у нас купили, вы должны уже там, выиграть все, что можно в Италии. Но почему, говорит, вы, покупая у нас, сами не производите в Италии чемпионов? Он говорит, потому что итальянцы не хотят производить, не хотят выигрывать. Mais il y a cependant, l'année passée au championnat en Espagne, il y a une chienne italienne qui était présentée par un simple propriétaire et qui avait d'énormes qualités et qui a d'ailleurs gagné le CACIT contre le chien français Gatsby du Modero. Значит, было представлено в Испании, Oui, в прошлом году была представлена собака, кстати, итальянским ведущим, который просто не профессионалом, а просто ведущим, которая была с исключительными рабочими качествами и которая получила титул ЦАЦИТ в сравнении с французской собакой. Gatsby du Modero. Gatsby du Modero. Гэтсби? Да. Gatsby, yes. Gatsby. Ouais. Она как бы итальянская собака выиграла. Gatsby est le meilleur épagnol breton du monde, on peut le dire actuellement. Gatsby это на сегодняшний день лучший эпаньол бретон в мире. Parce qu'il a tout gagné. Il a gagné le championnat ICEB en Espagne. Она выиграла чемпионаты Бретон клуба в Испании. La Coupe d'Europe des continentaux en Espagne. Кубок Европы континентальных лигов в Испании. La Coupe de la Méditerranée en Serbie. Кубок Средиземноморья в Сербии. Le championnat du monde de gibier tiré en Serbie, toujours l'année passée. Чемпионат мира мира со стрелом по en Serbie aussi. Тоже в Сербии. Et il a gagné les deux plus grands titres en France au printemps, c'est ce qu'on appelle Open de France de printemps et Open de France d'automne. И она выиграла самых 2 важных титула во Франции, это открытые состязания, весенние состязания, открытые осенние. Mais c'est tout à fait exceptionnel et ça n'arrive pas toutes les années. Это вот исключительно, это не случается каждый год. Oui. Второй вопрос. Каким образом возможно? Dans les pays où on trouve de bons épagnols bretons, il y a aussi la Grèce. Mais par contre, en Grèce, ils sont très bons, mais quand on les voit dans les championnats, ils sont très mal dressés. Бретоны очень хорошие в Греции, но, как правило, когда их видишь на чемпионатах, они очень плохо поставлены. Ils ont des bonnes qualités de chasseurs. Oui. Очень хорошие ходячие качества. Après, il y a probablement d'autres pays comme la Croatie, mais je ne connais pas assez les chiens croates pour dire... Может быть, еще Хорватия, но я недостаточно знаю поголовье этих собак, чтобы говорить о них. Et la deuxième question, ce qui concerne comment procéder pour acheter un bon chien. Si j'avais la réponse, je vous la donnerais. Если бы я знал, я бы сказал. По поводу как купить хорошую собаку. Déjà, ce qui est le plus difficile, c'est le transport du chien. Что сложно, это перевозка собаки. Après, si quelqu'un est capable de se déplacer en voiture, il n'y a pas de problème. Par avion, souvent, on ne peut pas prendre plus d'1 ou 2 chiens par voyage. Очень сложно там со транспортом, если на машине, то, конечно, не проблема. А вот на самолете нужно пускать на борт 1 или 2 собаки. Après, moi, je peux vous aider puisque sur notre site, nous publions donc tous les mois. Et là, d'ici la fin de la semaine prochaine, ce sera publié. Toutes les naissances nouvelles qui sont sélectionnées par le club. Касается меня, то я могу помочь. Мы все время публикуем пометы, которые
рождаются на сайте клуба. Et si, parce que ça suffit pas d'être sélectionné, si vous envisagez, éventuellement quelqu'un du club m'envoie un mail, je regarderai dans les naissances celles qui sont de bonnes origines, et je dirais, voilà, je vous conseille plutôt d'acheter ça ou ça. Если ко мне обратятся с вопросом от клуба, с вопросом о том, что насколько мы могли бы посмотреть данный помет, что вы скажете, я могу посмотреть на его происхождение и дать свои рекомендации по поводу того. On veut que надо приобретать щупичков. Et vous pensez qu'il faut donc acheter plutôt les chiots ou bien Alors, acheter les chiots? Quand on achète un chien qui a 1 an et demi, on peut déjà exiger que le chien ait été confirmé en France. Когда вы покупаете собаку в возрасте 1,5 года, вы можете уже требовать, чтобы собака прошла процедуру конфирмации. S'il a plus d'1 an, on peut aussi exiger qu'il soit radiographié contre la dysplasie avant d'être vendu. Соответственно, если она уже после 1,5 лет, вы можете требовать тест на дисплазию. Et puis il faut obtenir une garantie attestant que le chien sera repris si il ne correspond pas. Et ça c'est plus difficile quand on est loin. И нужно получить гарантию, желательно получить гарантию при покупке такой собаки, что если что-то вас там в ней наговоренные условия не устраивают, вы могли бы его ревернуть. Но это, конечно, сложно ввиду расстояния, которое... Voilà. Et ceci dit, il n'y a pas que tous les bons épagnols bretons ne se trouvent pas dans les portées qui sont publiées. Il y a de nombreux, par exemple, monsieur qui est au fond, là, qui a été un des premiers à avoir un épagnol breton en Russie pour faire des comptages de woodcock. C'était un chien qui a des bonnes origines, mais il n'était pas sélectionné ni rien du tout. Mais il avait des bonnes origines de chasse. Pas de стандарт. Вовсе не значит, что пометы, которые вывешены на сайты, обязательно должны быть там прям только они являться прекрасные там собаки будут производить, хорошие собаки будут производить. Вот, например, господин, который приобрел первого бретона в Россию, который приобрел его для того, чтобы производить кольцевание вальшнепа, был приобретен очень хорошего сладословный, но совсем не из рекомендованных пометов. То есть поэтому не знаю, но имел очень хорошее происхождение от охотничьих собак. Спасибо большое. Есть вопрос еще? У меня вопрос. Если у нас возникнут вопросы в дальнейшем, можем ли мы рассчитывать, что господин президент в письменном порядке будет нам также подробно и интересно отвечать на них? Под камеру. Est-ce que vous, il n'y a pas plus de questions, donc dernière question, je pense, c'est que est-ce que nous aurons des questions, est-ce que par écrit, on va vous envoyer par mail, est-ce que vous répondrez à ces questions? Je réponds toujours aux questions qui me sont posées. Parfois je mets un peu de temps parce que je suis très occupé, mais je réponds toujours aux questions. Я всегда отвечаю на вопросы, у меня не так много времени, но я всегда отвечаю на вопросы. Дорогие друзья, разрешите от имени нашего клуба поблагодарить господина Гютера, что он приехал к нам, отсудил, провел великолепную конференцию. За мужественную его работоспособность. Поблагодарить Андрея Мацокина за перевод. Ah oui. И спросить господин президент, может быть, он хочет что-то пожелать нашим бретон-владельцам? Eh bien, oui, je souhaite. D'abord, je suis très heureux d'avoir rencontré. Vous êtes l'avant-garde des bretonniers. Dans 15 ans, quand l'épagnol breton sera la première race de chien d'arrêt en Russie, alors pour le moment, je crois que c'est le pointer et le braque allemand. Non, c'est le braque allemand, oui. Qui n'a pas du tout la même mentalité. Eh bien, vous vous rappellerez de cette journée où nous avons échangé ensemble sur l'épagnol breton. Et je vous encourage surtout à bien élever. Et bien élever, c'est parfois se dire ce chien, je n'en veux pas, je ne l'utiliserai pas parce que
il ne vaut pas grand-chose. Et non pas dire ce chien, il vaut pas grand-chose, mais je vais essayer quand même de le vendre et le plus cher possible. Voilà. Et en tout cas, merci, parce que c'est la dernière fois que je viens en Russie. Pour moi, je suis déjà âgé et c'est un voyage qui est pénible. Je l'ai vraiment fait pour vous aider. Во-первых, спасибо большое за то, что вы все пришли и привели своих собак. Я вас считаю, что вы авангард, который способствует тому, что порода эпонель бретон будет самая многочисленная в России. Вот. Спросил меня, какая порода самая популярная. Я сказал, наверное, это курсхары. Курсхары не является не тот же менталитет, что и у бретонов. И также я вас призываю к тому, чтобы вы внимательно относились к разведению, не оставляли собаку, избавлялись от собак, которые недостойны быть пущены в разведение, и не думали о том, чтобы, ладно, она недостойна, но я ее куда-нибудь допродам. Вот. Я так благодарю за то, что меня пригласили. Я, может быть, последний раз в России, потому что я уже очень пожилой человек, но для меня все эти перемещения достаточно затруднительны, и поэтому вот, большое спасибо за приглашение, которое вы мне сделали.